Всем привет! Сегодня мы с вами порисуем красочками гуаши, нарисуем камин. Берем листочек бумажки и карандашик, начертим для себя камин. Можете взять линеечку, я так схематично нарисую две палочки, сверху палочку. Красочками еще все подправим, поэтому больше так для себя, чтобы понимать, где он будет у нас стоять. Проводим внизу, в стороны, тут в сторону, здесь в сторону. Провели полосочку, вниз, маленькие палочки. И сделаем место, где у нас будет огонь. Внутри делаем такой вот квадратик, дугу над ним. Внутри сделаем объем, тут будут камушки, стена. И с этой стороны также. И здесь какая-то решеточка. Здесь внутри будет огонь нарисован. Камин у нас готов. Давайте берем красочки и раскрасим это все. Начну я с белой гуаши. Сделать нам нужно будет фон. Я пользуюсь большой белой гуашью, большую баночку покупаю. Вы можете, если вот рисуете сию секунду и нет большой гуаши, можете заменить зубной пастой. Будет еще и аромат такой мятный, да. Если все-таки рисуете часто, рекомендую купить белую гуашь. Закрашиваем листочек вокруг камина. У меня сегодня нет скотча, я его не купила. Честно говоря, когда приклеен листочек, рисовать удобнее. Видели, если со мной рисовали, видели, что у меня всегда листочек приклеен. Вот сегодня не приклеен, и он у меня катается по всему столу. Лучше приклеивать скотчем малярным листочек, так рисовать удобнее. Берем цвет охру. Если нет цвета охры, это такой золотистый коричневый. Кстати, вот он у меня тоже закончился. Сейчас мы его с вами сделаем. Сейчас я размажу то, что у меня есть на кисточке. Вообще сегодня катается у меня. Так, все, что у меня есть на кисточке, я сейчас размажу на фон. И мы с вами вместе сделаем красочку. Берем палитру, любую кисточку. У меня нет коричневого. Если у вас есть коричневое, берете коричневый цвет. Я его тоже сделаю сейчас. Чтобы сделать коричневый, нужно немножко красного, немножко черного. Вот, смотрите. Если у вас есть в баночке коричневый, просто возьмите, положите коричневый. И сейчас мы сделаем охру. То есть в этот коричневый добавляем желтый. И у нас получится с вами золотистый коричневый. То есть если мы побольше добавим желтого цвета, будет цвет более такой... Оп. Еще надо желтого. Вот отложу себе немножко. В сторону коричневого. Он нам тоже потребуется сейчас. Беру еще желтый. Добавляю его сюда. И смотрите, получается охра. Видите? Получился цвет охра. Золотистый коричневый. Если добавить еще желтого, будет он еще у нас такой более светленький. Прямо этой же кисточкой подразмажу по фону, чтобы не пропадала красочка.
И вот так вот вокруг камина сделаю вот такими крестиками. Такой вот. Можно заезжать на камин, ничего страшного. Мы сейчас все равно будем добавлять цвет. То есть будем сейчас раскрашивать сам камин. Сделаем новогоднее настроение, такое рождественское. Видите, маленькой кисточкой получаются такие маленькие крестики, такой сразу же фактурный рисуночек. Возьму немножечко красненького, добавлю в уголочки, чуть-чуть красненького. Фон у нас готов. Давайте приступим к раскрашиванию камина. Берем коричневую краску, вот прям темную такую коричневую, и просто пока закрашиваем сам камин коричневым цветом. Можно добавить чуть-чуть себе водички, можете не добавлять. Стараемся подровнять наши линии. Если вы рисовали по линеечке, конечно, я думаю, у вас и так все ровно и красиво получилось. Так, возьму другую кисточку. Это не очень ровно делает. Возьму синтетическую кисточку и закрашу ей. Так, у меня кончился коричневый. Я его сейчас снова сделаю. Беру красный, черный, смешиваю. Чуть-чуть добавлю желтенького. У меня в том цвете был желтый добавлен. И чуть-чуть еще черненького. Ой. И дальше продолжаю закрашивать. Мало красочки намешала, надо бы было побольше. Закрашиваем весь камин. И закрашиваю еще сверху, вот здесь надо нарисовать такую вот полосочку. Дальше нам нужно закрасить внутри.
Внутри я закрашу черным цветом. И нужно будет подождать, когда подсохнет, чтобы нарисовать огонь. Так, теперь берем тоненькую кисточку и белую краску. К белой чуть-чуть добавляем. Давайте сделаем ее такой чуть-чуть слегка серенькой. Вот прям совсем чуть-чуть сделаем черного и белого перемешаем. Вот такой серенький нежный цвет должен получиться. И вот этим цветом сейчас будем рисовать камушки. Проводим вот так полосочку в сторону. С этой стороны тоже. У нас с вами здесь должен быть объем такой. То есть мы с вами рисовали, проводили вот так вот. От этого места немножечко наклоняем вверх. И делаем вот такие вот кирпичики. А это место нам нужно будет подзамазать потом. Более, ну, можно вот так вот сделать тоже. Смотрите, значит, от карандашика вверх, вверх делаю кирпичики. Дальше у нас вот здесь будет заворотик, поэтому мы делаем вот такой вот неровный, можно сделать крайчик. И кирпичик неровный, камушек. Вот такой какой-то у меня вот тут камушек нарисовался. Дальше рисую. Смотрите, просто неровные камушки. Вот такая кладка из камней у нас будет на камине. Дальше, смотрите, значит, у нас мы нарисовали с этой стороны. Теперь с этой также ложим карандашик и делаем внутри наклон камушков. А с этой стороны немножечко тоже делаем вот так наклон и оставляем. Дорисовываем камушки. Здесь на повороте, смотрите, они должны быть как бы с этой стороны прямыми. А тут у нас будет, мы сейчас красками более темными покажем вот этот вот заворотик, что тут у нас. Так, дальше с этой сторонки тоже сделаем камушки. И весь камин нужно теперь тоже зарисовать камнями. Нарисовать такую кладку каменную. Значит, сбоку тоже попробуем сначала вниз. Смотрите, у нас здесь тоже есть заворотик вниз. Смотрите, как мы делаем. В сторону рисуем, прорисовываем кирпичик. И вот так его вниз. В сторону. Вниз. С другой стороны. В сторону. Вниз. В сторону. Вниз. Теперь смотрите, нужно от серединки. Серединка у нас смотрит прямо. Более или менее. И немножечко вот так вот наклоняем в эту сторону камушки. И здесь также.
Вот такой вот у нас тут пол получается. Немножечко можно вот так прорисовать сухой кисточкой. Дальше рисуем вот тут вот кладку. Какие-нибудь произвольные такие камушки. Можно сделать такой вот длинный камушек. Здесь вот такой. До верхней вот этой вот части. Тут у нас будет крышка такая. Вот так вот прорисовываем все камушки. Как захотелось, у вас могут быть свои. Теперь берем потемнее красочку, берем черный цвет. И можно смешать с коричневым, чтобы он у нас был не чисто черным, а такой темно-темно-коричневый. И вот этим вот цветом сейчас прорисуем немножечко вот тут вот боковинки. И чуть-чуть нарисуем вот так вот, почерякаем по камушкам. Можно взять кисточку-щетинку тоненькую. Она будет пожестче и сразу же придаст такой вот фактурности камушкам. Чуть-чуть вот так вот добавляем на все камушки. И теперь наоборот добавляем беленького. Делаем все сухой кисточкой. Стараемся, чтобы на ней было поменьше красочки. Просто вот так вот чирякаем на камушках. Также добавляем сверху вот этой фактурности беленького, черненького. Просто кисточкой, щетинкой вот так чуть-чуть вот промажем. Теперь берем желтую краску и нарисуем огонек. Красненькую добавляем. Еще желтенькой.
беленькой. Теперь берем салфетку, вытираем кисточку и нарисуем елочку. Кисточку я не смываю водичкой, это я делаю специально для того, чтобы у нас получилось более так сразу же с иголочками. Смотрите, рисуем елочку. Ставлю кисточку и дергаю, как будто бы у нас вот здесь вот какие-то веточки елочки привязаны. Так вот по камину. Привязали веточки елочки в этой стороне. И с этой стороны тоже. И сейчас соединим. Так. В другую сторону надо нарисовать несколько шариков на елочке. Так, пока немножко елочка подсохнет, смотрите, что нам нужно сделать. Нам нужно внизу добавить тень. Возьмем немножечко черного, красного, я смешаю, коричневый цвет нужен, можете просто коричневым. И вот под камином делаем тень. Немножечко добавлю черного, тоже такой тенью, в некоторые места. Смотрите, вот на камушке. Пока немножечко подсыхает, мы с вами добавим некоторых деталек. И немножечко вот так хоп, берем чуть-чуть желтенького и добавляем вот здесь вот, как будто бы у нас от огня сюда отсвечивает. Добавлю желтенького в сам огонь, немножко подсохло уже. Чтобы было поярче. Сейчас еще подсохнет, и мы добавим красный цвет. Смываю кисточку и беру более, немножко другой оттенок зеленого. Я возьму потемнее. Можно даже с черным его перемешать. И прорисовываем еще иголочек. Смотрите, ставлю, дергаю. Здесь также. Можно промыть кисточку. Нам еще нужно с огоньком добавить на него красного. И попробуем нарисовать сразу же шарики.
Возьму потоньше кисточку. Красный шарик сделаю. Здесь можно вот какие-нибудь ягодки, допустим, у нас. Какие-нибудь, может, ягодки, рябинки, калинки. И еще, может, где-нибудь вот тут шарик у нас висит. Красного цвета. Давайте возьмем теперь желтенькую красочку. Добавим желтых шариков. Синенький. И добавим цветов. Возьмем белую краску. Добавим в каждый шарик чуть-чуть беленького. Теперь беру темный цвет и добавляю на ягодки. Темненького. И вот такие вот, хоп, мохнашечки. Немножко нужно подразмазать вот этот вот белый цвет. Видите, он очень ярко получился. Давайте мы его чуть-чуть вот так вот подразмажем. Вытираю кисточку. Можно добавить желтенького. Вот так чуть-чуть подразмажем шарики. Добавим на них каких-нибудь бантиков или веревочек. Берем черную красочку, место, за которое они держатся. Дорисовываем веревочку. Очень легко у нас с вами получился такой новогодний натюрморт. Добавлю еще беленького в огонь. Ну что, можно оставлять? Еще немножечко давайте добавим белого на саму елочку. А то как-то на ней не хватает беленьких иголочек. Все. Ставим лайки, подписываемся на канал. Обязательно приглашать друзей рисовать вместе интереснее. Делись со своими друзьями этим видео. А также все необходимое для рисования мастер-классов ищи у меня ВКонтакте. Ссылочка в описании. Сейчас всем пока-пока.